Музей «Заломан» в крымской столице полон гостей. Здесь состоялась встреча с талантливой художницей Заремой Неметлаевой, а также презентация 2 серий ее открыток «Бызым-Дуньямыз» и «Карылгач». Уголки родного полуострова, завораживающие переплетением узких улочек и домов с черепичной крышей. Особое внимание в своем творчестве Зарема Неметлаева уделяет утерянной крымско-татарской старине, основываясь на фотографиях довоенного Крыма. Впервые ее графические работы появились в 2018 году на страницах 3-го сборника стихов Динары Аджиевой. Я обрисовала, что я хочу видеть на обложке. Это как вот старый крымско-татарский дом или это улочка, уходящая вот с домами. Мне понравилось, что этот ряд работ ярко показывает, как выросла Зарема как график. То есть первая работа 19-й год и последняя работа это 23-24 год. Это мастерство автора. У нас среди крымско-татарских художников немного графиков. Вот. И вот в этой нише найти свой язык, свою философию, свой вот подход. И меня еще раз радует то, что она обратилась вот именно к крымской тематике, к теме нам близкой. 8 работ художницы легли в основу открыток серии «Бызым-Дуньямыз». На них изображена традиционная крымско-татарская архитектура. Идея создания этого проекта принадлежит Эвелине Мамутовой. Вот эти именно работы меня вдохновили на этот проект. Они в той гармонии, которую мы хотели передать, в той любви к Крыму, которую мы хотели передать. И, конечно, вот эта фраза, которая на обложке открыток, она говорит нашу идею, наш смысл. Весь мир был Крымом, а Крым и есть весь мир. Там прям читается любовь к родине, потому что я изобразила его легким, теплым и изящным. Он такой изящный, там просто линия, но она настолько там сплочена в одну композицию, которая выливается в эмоцию. А эмоция – это у каждого своя глубина, и каждый прочувствует свое. Вот такой был посыл этой графики с разных уголков Крыма. Работы не подписаны, мы это сделали целенаправленно, чтобы каждый узнал свое, именно свой уголок, свою улицу, свой родной дом и крышу. Большое внимание авторы проекта уделили и оформлению открыток. Продумывая каждую деталь, они стремились создать серию открыток, которая станет подарком с особым смыслом. Мы заказывали отдельно тамгу, сургуч, выливали это все вручную, ставили печать. Беечка, которая завязывает эту всю работу, как будто бы это откуда-то из прошлого. Она даже с соломой. Мы специально такую искали, чтобы она была с соломой, с креплениями соломы. И когда вы развязывали ее, эту всю работу, что вот она вот оттуда-то, откуда-то оттуда, с тех времен, от наших Харбаба, Биталар. В графике запечатлена история Крыма. Крыма такого, которого уже почти нет, но которого почти нет в материальном, но мы хотим его сохранить в памяти. И вот этот проект — это вот возможность принести это в каждый дом, принести это, подарить это каждому крымскому татарину. Ну, это больше такая графика, действительно, мелкая ювелирная работа. Это хорошая идея, именно чтобы люди чуть-чуть вживую могли потрогать, потому что уже чересчур все переходит в виртуальную. И самая главная идея – обратите на каждую работу. Не панорамность берет в комплексе, когда вы смотрите, а то, что они не тронуты новыми архитектурными застройками. Это те места, которые должны видеть и знать наши дети. Благодаря таким рукам мастера очень многое остается в сохранности культуры нашей. Особый интерес представляет и серия открыток «Карылгач», на которых художница изобразила ласточек, символизирующих надежду на светлое будущее. 3 открытки, которые именно вот как нитью про, что мы уже живем, у нас все хорошо, что мы встретились друг с другом и сделали как бы семью. Вот 3 открытки такие вот, которые получается семья и планы на будущее. Гости презентации также смогли насладиться новыми работами художницы. Это 6 картин, на которых изображен традиционный крымско-татарский орнамент в современной интерпретации. По словам автора, на создание контрастного орнамента с использованием ярких цветов повлиял ее характер.